головку смотрим вверх. Пяточки свободные. А пальчиками пробиваем пальчики на земле. Каналы пальцев пробиваются. Упор больше на носочек. И обязательно головка смотрит вперед, чтобы был этот замок. Тело отпустили. Легкое тело. Тело часть природы. Как вот деревья гармонично, трава здесь. И мы гармонично должны вписаться в это пространство. Точечки лагун на уши. И не наклоняемся сильно, опускаем головку вот так. Чуть-чуть вот так. Потихонечку поднимаемся, головка потихонечку, не спешим. Руки пошли вверх. И теперь одна ручка в кулачок сзади, а одна ручка пальчиком берет котелок, вот так вот, одна в кулачок. И головка влево, а локоток вправо, чтобы было вот раскрыливание. На козелке